Я взял барабаны. Они называются бонго, Дэнни. По ним нужно бить руками. Вот так. А у меня плоский бонго-барабан. Это у тебя Бойрон. Он из Ирландии. По нему бьют маленькой палочкой вот так. А я взял тамбурин. Очень хорошо, Педро. Его еще можно трясти вот так. Я взяла большой барабан. Большая бас-бочка. Я не знаю, как это называется, но он скрипучий. Это Кэнди называется Гуиро. Он приехал к нам прямо из Южной Америки. Ух ты! Как он попал сюда? Я привезла его с собой из отпуска. А это что? А это маракас. Я привезла их с собой из отпуска из Испании. А это треугольник. Мой папа продает их наборами по 10 штучек. Спасибо, Фредди, я это запомню. Не нужно ехать в отпуск, чтобы привезти их. Спасибо. Это что? А это кастаньеты. Мой папа продает их наборами по 5 штучек. Спасибо, Фредди. Оле! Вот как нужно играть на кастаньетах. Потренируйся, Эмили. А мне обязательно танцевать? Нет, просто извлекай из них цокающий звук. Я вижу у Ребекки цимбалы. Да! Вы знаете, как ваши инструменты звучат, и мы можем сыграть на них все вместе. Приготовились? Внимание, марш! Стоп, стоп, стоп! Глазки, ушки, рот. Ты двигался, Джордж, ты выбыл! Эдмонд и Ричард выбыли! Победила Заза! Ура! Ты получила медаль. Она из настоящей золотой пластмассы. Мама, музыкальные статуи закончились. Прекрасно. Теперь сыграем в «Передай сверток». Пока играет музыка, передаете сверток по кругу. Когда музыка остановится, снимите с него обертку. На старт, внимание, начали! Джордж, передай сверток дальше. Эдмонд получил медаль. Поскорее, Ричард. Просто сними с него обертку. Ричард получил медаль. Джордж получил медаль. Передавайте сверток! Ну вот, Джордж не отдает сверток. Нет, Джордж, это медаль Зазы. Огромный мишка! Эдмонд выиграл. Мама, игра «Передай сверток» закончилась. О, прекрасно. Теперь пора за стол. Все собрались посмотреть, как папа Свин прыгнет в лужу. Прошу, встречайте всеобщего любимца, мистера Картошку! Удачи вам, папа Свин! О, ну где же ваши счастливые бутсы? А вот и они. Спасибо, дядушка Свин. Они пахнут помидорами. А сейчас прыжок в лужу папы Свина. Папа Свин задумался. На старт! Внимание! Марш! Я должен стать единым целым с лужей. Я должен сам стать лужей. О! И лужа пропала! Лужа попала
Папа Свин стал единым целым с лужей. Все стали единым целым с лужей. Это новый мировой рекорд! Чемпион Папа Свин! А это кто? Я свинка Пеппа. Когда-нибудь я тоже стану чемпионом по прыжкам в луже. Я ее тренирую. Тренироваться у мастера? Чему ты научилась? Если ты прыгаешь по грязным лужам, то всегда нужно надевать бутсы. Привет, Сьюзи. Привет, Пеппа. Привет, Зои. Ты хорошо выглядишь. Вот спасибо, Сьюзи. Это все мое новое платье. А почему ты не разговариваешь, Пеппа? Да, почему ты не говоришь, Пеппа? О, это дурацкая игра. В какую игру ты играешь? Сьюзи сказала, что я болтушка, и что я не могу помолчать. Но ведь ты и сейчас не молчишь, правда же? Так, я больше никогда в жизни не буду говорить. С этого момента. Всем привет. Привет, Дэнни. Привет, Дэнни. А что случилось с Пеппой? Она не разговаривает. О, кто хочет винограда? Я хочу. Я хочу. Нельзя кивать головой, это нечестно. И нельзя моргать. Привет, ребята! Привет, Педро! А что случилось с Пеппой? Она больше никогда не будет говорить. Почему? Просто она слишком много болтает. Я не слишком много болтаю. И вообще, ты вечно ходишь вот так. О, смотрите на меня, я овечка Сьюзи. Видишь, я права. И говоришь ты так. Микки-маки, бу-бу-бу. Это на меня не похоже. Немножко похоже на тебя, Сьюзи. Ты такая же шумная, как и я. Я могу и помолчать. Это не так-то просто. Это не так уж сложно, Пеппа. Хорошо, тогда попробуй. Давайте все попробуем. И покажем моей маме. Мама, мы будем вести себя тихо. Очень тихо. Так тихо, что вы услышите, если что-то упадет на пол. Тихо, как мышки. Но сейчас ночь, и дует ветер. Что? Так было со мной. Ночь была темная и ветреная. Я путешествовал. Готовы? Но здесь нет ветра, и сейчас не ночь. Вообразите это! Все перешли воображаемую реку успешно. Молодцы, мои маленькие исследователи! Что дальше, дедушка-кролик? Ваше новое приключение — перелететь на веревке над этой трясиной, полной крокодилов. Я не вижу никаких крокодилов. Нужно представить. Пусть эти крокодилы знают, кто главный. Уходите, противные крокодилы. Вот это правильно! А вы пролетали на веревке над крокодильем болотом? Конечно, пролетал! Вы их боялись. Не так, как они боялись меня! Готовы? Не забудьте издать клич! Все перебрались через воображаемую крокодилью топь успешно. Молодцы! Какое у нас следующее приключение? Это конь! Большие спортсмены прыгают через него вот так! Но вы можете притвориться, что это динозавр, и проползти у него между ног. А вы ползали между ног динозавра, дедушка-кролик? Да, однажды я шел через джунгли и наткнулся на затерянный мир динозавров. Малыш Александр очень любит купаться. Смотри, это динозавр. А ты сможешь сказать динозавр?
Он не умеет говорить, Пеппа. Но когда-нибудь ему же придется, и тогда вы узнаете, чего ему хочется. Чем ты хочешь сейчас заняться, Александр? Кажется, он сейчас хочет пойти погулять. Он пока не ходит, но мы можем вывести его в коляске. Какая у него замечательная коляска. Да, 5 скоростей, антиблокировочная тормозная система. Какие ужасно сложные слова. Только папа вас поймет. Александру нравится, когда ты говоришь, Пеппа. Просто я очень интересная собеседница. Это голубые небеса. Ты можешь сказать «небеса»? С неба нам на голову всегда капает дождь. Скажи слово «дождь». Дождик очень любят утки, а еще всякие растения. От него бывают лужи и грязь. Пеппа нашла огромную грязную лужу. Смотри, Александр, я так люблю скакать по самой грязной грязи. Я обожаю возиться в лужах и пачкаться. Грязь! Александр наконец сказал свое первое слово. Грязь! Ура! Грязь! Это я научила его говорить. Грязь! Овечка Сьюзи старается, чтобы ее не заметили. Мама, можно я возьму печенье для своих друзей? Ну, конечно. Возьми. Спасибо, мама. Овечка Сьюзи вернулась с печеньем. Ура! Ура! Скажи, а тебя кто-нибудь видел? Нет, ну, только один взрослый. Осторожно. Вы не хотите запить печенье соком? Какое печенье? То, которое я дала тебе для твоих друзей. О, Сьюзи! В чем дело? Мы в секретном клубе делаем секретные вещи, а Сьюзи всем об этом рассказала. О, можно мне тоже в секретный клуб? Пожалуйста, я всегда хотела вступить в секретный клуб. В него будет очень трудно вступить. Вы должны сказать секретное слово. Какое? Пика-нидл-нудл. Пика-нидл-нудл. Правильно, вы в клубе. Что же будет дальше? Осторожно. Это папа Свин. Поговорите с моим папой. Только не говори ничего о нашем секретном клубе. Здравствуйте. Вот вы где, мама-овца. Как дела? Секретный клуб. О, я всегда хотел в секретный клуб. Можно в него вступить? Ты не можешь вступить, папа, потому что ты взрослый. Моя мама тоже взрослая. Ну, тогда ты должен знать волшебное слово. Какое? Папа Дидл-Дудл-Дам. Папа Дидл-Дудл-Дам? Вы в клубе. Что я должен делать? Осторожно. Это мама-свинья. Следи за мамой по секрету. Вот одна чашка. Ух ты! Оказывается, это легко. Хочешь попробовать? Да, пожалуйста. Она такая скользкая. Ой, ничего не вышло. Сделать чашку на гончарном круге непросто. Есть и более легкий способ сделать чашку. Сначала раскатаем из глины длинного червяка. Вот так. Это червячок. Я смешной червячок. Я смешной червячок. Сделан я из глины. Чем займусь я ныне? Я смешной червячок. Потом мы сворачиваем его вот так. Она немного неровная. Теперь я выровняю ее. Смотри. И добавлю ручку. Это чашка. Теперь у нас 2 чашки. Да, но для сервиза нужно больше 2 чашек. Мы все сделаем чашки. Динозавр.
Джордж сделал динозавра. Он всегда делает динозавров. Грррр. О, какой страшный динозавр! Теперь нужно обжечь сервиз в печи. Печь обжигает глину и делает ее твердой. Сервиз должен быть готов. Раскрасим чашки. Дети раскрашивают сервиз в красивые яркие цвета. Сервиз готов. Теперь можно устроить чаепитие. У нас у всех есть чашки. Ой, мы забыли сделать чайник. Идея! Динозавр Джорджа может быть чайником. Да. Вот большой лист синей бумаги. Пеппа и Джордж сделали большой синий самолет. Папа Свин! Всем здравствуйте. Ты должен быть на работе. Да, но я забыл дома очень важные бумаги. Папа, мы делаем самолетики. Мы сделали вот какой большой. Ух ты, фантастика! Его должен бросить кто-то большой и сильный. На старт, внимание! Большой синий самолет летит очень высоко и очень далеко. Он все летит и летит. До свидания, самолет. Хо-хо, до свидания! Теперь я должен найти мои важные рабочие бумаги. Кто-нибудь видел в доме листки бумаги? Может, тебе лучше пойти со мной? Это одна из твоих важных бумаг. Да, это одна из них. И это тоже из твоих важных бумаг, папа. Да, спасибо, Пеппа. А почему мы у утиного пруда? А, понятно. Спасибо, миссис Утка. Теперь не хватает только большого синего чертежа. Он большой и синий? Как самолет, который ты бросил далеко-далеко, папа. Ой, Которому мы сказали до свидания. да, пожалуй, я позвоню в офис. Это офис папы Свина. Алло, папа Свин, вы нашли бумаги? Я нашел некоторые. Нам нужен только большой синий чертеж. С этим могут быть проблемы. Папа забросил его далеко. Забросил его? И он все летел и летел. О, он здесь. 4 порции, пожалуйста. Какое вам мороженое? Мятное, апельсиновое, клубничное и черничное, пожалуйста. Хорошо. Хи-хи-хи. Смотрите, что я принес. Мороженое. Это наши любимые цвета. Верно. Мне зеленое, Оранжевый мне. Клубнично-красное мне. а Джорджу... И не. Вкусно. Смотрите, солнце появилось. И смотрите, что еще появилось. Радуга. Пеппа и Джордж любят радуги. Радуга появляется, если одновременно идет дождь и светит солнце. О, В ней есть все наши любимые цвета. да. Красный, оранжевый, зеленый и синий. А знаете, что можно найти на конце радуги? Нет. Там можно найти клад. Ой, а мы поедем искать клад сейчас. Ладно. Кажется, конец радуги на соседней горе. Поехали! Дождь и солнышко опять. Вышла радуга играть. Радуга, радуга. Красный, оранжевый, желтый, зеленый, лиловый и синий. Радуга, радуга. Вместе солнышко и дождь. Приехали! Ой, а куда делась наша радуга? Она перешла на другую гору. Ты шалунья, радуга. Скорее, поймаем ее! Радуга, радуга, вместе солнышко и дождь. Дождь перестал.
Уже утро. Пеппа и ее семья приехали в библиотеку. Ого! Как много книжек! Шш, Пеппа, в библиотеке нужно вести себя тихо. Почему? Потому что сюда приходят почитать в тишине. Следующий! Мисс Кролик — библиотекарь. Здравствуйте, мама свинья. Вы сдаете эти книги? Да, мисс Кролик. Правильно. А почему компьютер бикает? Компьютер проверяет, не задержали ли вы книгу слишком долго. Пожалуй, я немного задержал эту книгу. Ничего, папа свин, вряд ли она у вас очень долго. Ужас! Папа свин, вы держали эту книгу 10 лет! Стыдно, папа! Простите, мисс Кролик. Ничего, теперь вы можете взять другую книгу. Мисс Кролик, а нам с Джорджем можно взять книжку? Да! Детский отдел находится вот здесь. Ой, смотри! Феи, цветы, красивые платья. Здравствуй, Пеппа! Здравствуй, Дэнни! Я беру книгу про футбол. Здравствуй, Пеппа! Здравствуй, Сьюзи! У меня книга про медицинских сестер. Джордж выбрал книгу про динозавров. Динозавр. Смотрите, что я нашел. Новые приключения в мире бетона. А вот рыжая обезьяна. Только не рыжую обезьяну. Она скучная. Это другая книжка. Может, она интереснее. Спорю, что нет. Жила-была рыжая обезьяна. Ой, она приняла ванну, почистила зубы и легла спать. Нет, она прыгнула в ракету и полетела на Луну. У нее был пикник с динозавром. Она плавала под водой и поднялась на самую высокую... Здравствуйте, миссис Утка. А вот еще утки. Здесь все их братья и сестры. А вот и еще утки. Это бабушки и дедушки. А вот и тетушки с дядюшками. Хо-хо-хо. От нашего пикника ничего не осталось. Утки, скажите спасибо папе свину. Хо-хо. Всегда рад помочь. Мне нравится страна уток. Пора ехать домой. Интересно, какая дорога самая короткая? Поезжайте прямо вперед, в реку. Ой, ты уверена? Да, съезжайте в реку. Но мы не сможем ехать по реке. Да, она говорит глупости. Пожалуйста, нажмите синюю кнопку. Трейлер въезжает в реку. Наш трейлер превратился в лодку. Этого я не ожидал. Добро пожаловать в автомобиль будущего. Смотрите, это дедушка Пес и мой друг Дэнни. Эй, на корабле! Эй, на корабле! Мы плывем по реке на трейлере своем. Поднимитесь на следующую гору. Вы прибыли на место назначения. Мы дома! Спасибо за чудесный отдых, миссис Трейлер. Хо-хо, всегда рада помочь. Отдых — это очень хорошо, но еще приятнее вернуться в наш домик. Спокойной ночи, мои поросятки. Спокойной ночи. О, ужас! Горка слишком высока для Джорджа. Только не волнуйся, Джордж. Я поднимусь к тебе. С вас $1, пожалуйста. О, Джордж больше не боится высоты. она очень высокая, не правда ли? Я лучше спущусь по лестнице. Вся лестница заполнена детьми. Вниз только туда, папа свин. О, хорошо.
Собирайтесь, собирайтесь. Попадите в цель и выиграйте гигантского мишку. Ты запросто попадешь, мама! Мы не хотим выигрывать еще одного мишку, Пеппа. Не волнуйтесь, вы не выиграете. Женщины не попадают в цель. Простите, что вы сказали? Это целое искусство. Сколько стоит попытка? $1. Мама-свинья выиграла. Невероятно! Вот ваш гигантский мишка. Ура! Я тоже хочу такого мишку, мама! Он слишком большой. Ничего подобного! Папа Свин и Джордж катаются на чертовом колесе. Держитесь крепко. О, это по-настоящему высоко. О, я рад, что все кончилось. 5 полных оборотов за $1. 5 полных оборотов? О, нет! О! Собирайтесь, собирайтесь! Испытайте свою силу этим молотом и наковальней! Что нужно делать? Бейте по этой кнопке этим молотком. Если звонок прозвенит, вы получите приз. Никаких навыков, но нужно обладать силой. Йо-хо-хо! Все пришли переодетыми в пиратов. Йо-хо-хо! Пони Педро нарядился ковбоем. Иха! Привет вам, мои дорогие. Это дедушка-пес, переодетый пиратом. Привет, дедушка-пес! Зови меня Пес Борода. Привет, пес-борода! Кто из вас, лихих пиратов, тоскует по полным опасностей плаванием по соленым морям? Почему он так странно говорит? Это он по-пиратски. Если хотите сыграть в пиратскую игру, скажите «А». А это опасная игра. Нет, Педро. Дедушка-пес обещал мне, что игра будет совсем не опасной. Зато она увлекательная. Ну, кто хочет играть? Тогда вот наш план. Когда-то у меня была гора золота. Она была моей по праву. Но меня ограбил злобный капитан Боров. Что? Пиратскую речь иногда довольно трудно понимать. Капитан Боров забрал мое сокровище. Так знаете, что капитан Боров — это страшный пират. Кое-кто из вас мог слышать о нем, как о дедушке Свине. Игра в том, чтобы найти убежище капитана Борова и вернуть сокровище, и нас не должны поймать. Все очень рады, что сыграют в пиратскую игру. Алло, дедушка Свин, мы уже едем. Очень хорошо. Очень хорошо. Дедушка Свин и попугай Полли охраняют сокровища. Да будет черный галеон быстрым, и пусть ветер дует нам в спину. А что это значит? Бегом к кораблю. Алло? Папа Свин, ты не можешь самостоятельно добраться домой? Мисс Кролик любезно нас подвезет. Конечно. Мы летали вверх и вниз! И кругами, кругами! О, как жаль, что я все пропустил. Что ж, увидимся дома. Кто положил сюда эту трубу? Придумал. Надо срезать путь. Какая ужасная грязь. Давай же, машинка. Папе Свину нужно домой. Папа Свин застрял. Я вызову сюда грузовичок дедушки Пса. Слушаю, служба эвакуации на связи. Я застрял в ужасной грязи. Вы не могли бы спасти меня? Прости, папа Свин. Я переношу большую железную трубу. Какой-то ненормальный оставил ее на дороге. Я передам твой звонок в службу спасения. Говорите, служба спасения. Я застрял в грязи. Спасите меня, пожалуйста. Прости, папа Свин, я спасаю черепашонка, который зачем-то влез на дерево. Спускайся, Тидлс.
Честное слово, я не понимаю, отчего ты так любишь деревья? Ты же черепаха. Не беспокойся, папа Свин. Я передам твой звонок самой оперативной службе. Что это за шум? О, кажется, я лечу. Вертолет Мисс Кролик спас папу свина. Ура! Смотрите, папе все-таки удалось полетать на вертолете. Хочу на землю. Может, покажем ему, какие трюки умеет мой вертолет? Да! Он может взлететь в небеса, О, а может падать вниз. о, А могу закрутить его так. Он нашел волшебную фасолину. О, да. Тогда Педро посадил фасолину, и она выросла в огромное фасолевое дерево, которое дотянулось до неба. Все правильно. Педро забрался на самую вершину дерева и увидел... Большого и ужасного гиганта. Но я так не хочу. Я хочу про принцессу. О, да. Там он увидел прекрасную принцессу Пеппу и сэра Джорджа, отважного рыцаря. И повара, который готовит самую вкусную еду на свете. Мама свинья, папа свин и дедушка свин ждут и не ужинают. Я пойду посмотрю, что задержало бабушку. Что дальше в этой сказке? Непослушная бабушка-свинья, ты же разбудила малышей. Мы обещали заснуть только когда сказка закончится, дедушка. Я умею заканчивать сказки. Бабушка, можешь идти вниз. Я скоро приду. Там был мальчик Фасолина, прекрасная принцесса, отважный рыцарь и повар, который очень вкусно готовит. Что ж, сначала они съели очень вкусный ужин, а после этого заснули. Конец. Потом они проснулись, и к ним пришел волшебник. Волшебник? Да, волшебник. Он устроил для них волшебное представление. Но как? А потом к ним пришел очень страшный дракон. Бабушка свинья, мама свинья и папа свин все ждут и не едят ужин. Кажется, его вечерняя сказка не помогает. Я специалист по рассказыванию вечерних сказок. Сейчас они у меня очень быстро заснут. Это страшный дракон! Пеппа, Джордж, быстро в постель. Но дедушка еще не закончил рассказывать нам сказку, папа. Я сам закончу сказку. Давайте будем играть в прятки! Хорошо. 1, 2, 3. На пиратском острове 4, почти совсем 5. негде спрятаться. Пора не пора, я иду со двора. Я вас вижу. А где же Джордж? Дедушка пес нигде не может найти Джорджа. Я сдаюсь. Где же он? Джордж прятался за спиной у дедушки пса. Молодец, Джордж. Ну а теперь нам пора домой, пока не стемнело. О, как темно и страшно! Не бойся, свет от маяка дедушки Кролика укажет нам дорогу домой. Дедушка Кролик решил лечь в постель. О, моя новая книга «Как взобраться на маяк». Глава 1. О, остальное прочту завтра. Надо выключить фонарь. Ой, куда же пропал весь свет? Время уже позднее, я маяк давно выключил. Да, конечно. Но не мог бы ты ненадолго включить дальний свет? Конечно, прости. Ура! На море опустился туман. Я больше совсем не вижу света. Это снова я и ребята. Пожалуйста, погречи в свой рог. Ладно. Дом! Я что-то слышу. Дом! Дедушка Кролик направляет их домой. Вернее, его голос из В рога. той стороне ваш дом! На берег пришли родители, чтобы встретить детей. Хорошо ли вы провели время? Да, мы побывали на пиратском острове. И на кроличьем маяке. Маяк дедушки Кролика помог нам добраться домой невредимыми. Замечательно. А дедушка Кролик пел нам песенку. Может, ты тоже хочешь послушать? Нет, не надо. Очень хотим.
И вот я проснулся. Во что сейчас сыграем? Давайте устроим соревнование. А победитель получит большой блестящий кубок. Но где нам взять этот кубок? Да, где нам взять этот кубок? Я посмотрю, что можно сделать. Иметь собственную бетономешалку хорошо тем... Папа, у тебя есть большой блестящий кубок для победителя велосипедной гонки. А насколько важна ваша гонка? Она для нас очень важна. Такой пойдет? Ух ты, спасибо, папа. Он золотой. Да, это пластиковое золото. Вот кубок победителя. Он из пластикового золота. Ух ты! В фургоне твоего папы действительно есть все. Да. Поехали до дома Пеппы. На старт, внимание, марш! Нажмите на кнопку, и прибор просто исчезнет. О! А если нажать на эту кнопку, можно слушать музыку. Все друзья пришли к финишу вместе. Вы все победители. Но у нас только один кубок. В моем фургоне найдутся кубки для всех. Ура! Мистер Лис, а есть что-то, чего нет в вашем фургоне? Проверьте. У вас там есть банджо? 4 или 5 струн? У вас не найдется дерева в фургоне. Яблоко или груша? Наверняка у вас в фургоне не будет ракеты. В наборе по 5 штук. А как насчет курицы? 1 курица. Вы когда-нибудь играли в сардины? А что это? Кто-то прячется, а мы стараемся его найти. Это очень похоже на игру в прятки. Но когда вы его находите, вы помалкиваете и прячетесь в том же месте, пока все там не спрячутся. Прямо как сардины в банке. Хорошо, давайте попробуем. Джордж, ты прячешься первым. 1, 2, 3, Джордж ищет, где бы спрятаться. 9, 10. Кто не спрятался, я не виновата. Джордж, я вижу твой хвостик. Пеппа прячется с Джорджем. Подвинься, Джордж. Я нашла вас. Теперь Хлоя должна втиснуться к Пеппе и Джорджу. Подвиньтесь. Вот вы где. Теперь Белинда должна втиснуться туда же. Потеснитесь. Мы прямо как сардины в банке. Куда же все подевались? Сюрприз! Может, хватит нам уже носиться? Да, давайте просто расслабимся. Расслабимся? А что это? Мы просто посидим и поболтаем о разном. Я люблю болтать. Ла-ла-ла. Давайте говорить о музыке. Я люблю музыку веселую. Я люблю музыку красивую. Я люблю музыку громкую. Мы совсем не любим музыку для детишек. Нет, нет, нет. А ты какую музыку любишь, Пеппа? Я люблю эту. Она ужасно взрослая. Лоб, плечи и коленки, коленки. Лоб, плечи и коленки, коленки. Глазки, руки, ротик, носик. Лоб, плечи и коленки, коленки. Яйца. Чем же мы займемся сейчас, дедушка? Ха-ха-ха! По-моему, самое время отправить их в рот. Здравствуйте, малыши. Бабушка, мы нашли все шоколадные яйца. Но где же они? Я что-то не вижу ни одного яйца. Они у нас в животиках. И на ваших мордашках. Хорошо ли дедушка их от вас спрятал? Хорошо, но мы большие дети, сразу же их нашли. А вот маленькие без помощи не обошлись.
Джордж, Ричард и Эдмонд не любят, когда их считают маленькими. Ничего, скоро в нашем саду появятся те, кто еще меньше вас. О, да! Крошечные малыши! Это так интересно! Дедушка уже рассказал нам о совсем молодых растениях, но это совсем не интересно. Мы сейчас говорим не о растениях, Пеппа. О, а о чем же мы тогда говорим-то? Пойдемте навестим Джемайму, Ванессу, Сару и Невилла. Это же курочки, Да, и курочки отложили яйца. а их можно есть. Нет, Фредди, их еще нужно высиживать. О, мы как раз вовремя. Цыплята только что вылупились. Маленькие цыплятки! Цыплята вылупились. Вот теперь наступила весна. Давайте притворимся маленькими цыплятками. Я теперь цыпленок, чик-чик-чик. Желтенькие ножки, пик-пик-пик. Перышки с макушки нам в кровать. С пуховой подушкой буду спать. Может быть, в магазин? Думаю, что Тедди детский сад никогда не ходил за покупками. Уже утро. Пеппа ведет Тедди детский сад в магазин. И в этом магазине продается все. Апельсины, яблоки, бананы. Очень интересно. Это касса, где нужно платить за покупки. Джордж хочет сделать фотографию. Давай, Джордж. Сыр. Хватит нас фотографировать, Джордж. Ой, а где Тедди детский сад? Тедди детский сад пропал. Папа, ты потерял Тедди детский сад. Не волнуйся, Пеппа. Я уверен, мы его найдем. Привет! Как прошел день? Папа потерял Тедди детский сад. О, нет! Но у меня есть план, как его найти. Как ты будешь искать Тедди детский сад, папа? Сначала мы напечатаем все фото, которые сделали. Мама-свинья разбирает продукты. Куда вы идете? Мы идем развешивать фотографии Тедди детский сад на деревья. О, Папа, подожди. Зачем мы развешиваем фото на деревьях? Когда люди увидят фото Тедди, они поймут, что он пропал, и помогут нам его найти. О, это Тедди в моей постели. А это Тедди на кухне. А эти снимки Джордж сделал в магазине. О, Тедди детский сад. Я знаю, где он. Педро, ты хочешь с нами немного поскакать? Нет, спасибо, Пеппа. Я буду крутить обруч. Тили-тили, трали-вали, тра-та-та-та-ти. Хула-хуп, хула-хуп. Раз, два, три. Сколько ты можешь прокрутить без остановки? 1,000,003 раза. Надо же, это очень много. Давайте посчитаем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Это только 8. Я немного устал. Я сделаю остальное потом. Ты умеешь крутить обруч, Эмили? Я умею крутить по-особенному. Слоненок Эмили крутит обруч хоботом. Ура! Думаю, она сделала около 100 оборотов. Джордж хочет поиграть в чехарду. Джордж любит играть в чехарду. Давайте играть в чехарду! Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перемена закончилась. Мадам Газель, теперь мы все умеем
считайте. Очень хорошо. Но нам нужно играть, чтобы считать. Разумеется. Ричард, Эдмонд, принесите нашу самую длинную скакалку. Здравствуйте. Я пришел забрать Пеппу и Джорджа. Папа, ты слишком рано. О, Не переживайте, вы можете поиграть с нами. хорошо. Все готовы скакать? Готовы! Считаем до 10. О, действительно динозавр! Это вовсе не динозавр. Это Лулу, маленькая ящерица. Привет, Лулу! Она так похожа на дракона. Неужели она огнедышащая? Нет, просто у нее очень длинный язык. Ух ты! Она тоже впадает в спячку на всю зиму, как Тидлс? Нет. Ой, а где же Тидлс? Тидлс? Невероятно! Малыш-черепашонок решил сбежать. Не беспокойтесь, доктор Хомяк, мы отыщем вашего питомца. Может, он в музыкальной комнате? Но Тидлс не пошел в музыкальную комнату. Тогда, наверное, он в игровом домике. Тидлс не пошел в игровой домик. Может, он прячется среди пальто? Тидлс не прячется среди пальто. Я чувствую запах черепашки. Сюда! Лисенок Фредди отлично ориентируется по запаху. Вот наш Тидлс! Тидлс забрался на дерево. О, я позову на помощь. Это пожарная станция «Мисс Кролик». О, пожар! Пожар! Пожарная станция. Где у вас пожар? Мой Тидлс забрался на дерево. Что? Опять? Тревога! Тревога! Черепашка на дереве! Черепашка на дереве! Не понимаю, почему ты так любишь лазать по деревьям? Ты же черепашонок. Все назад! Тидлс? Тидлс, спускайся. Спасибо, мисс Кролик. Это же моя работа! А моя работа — присматривать за питомцами. А где же Бинки и Лулу? Ой, я и не знаю. О, да вот же они, целы и невредимы. Приветствую вас, Пеппа и Джордж. Мы готовы прокатиться. Я подгоню катер немного поближе. Осторожно, не наткнись на бревно, дедушка! Это швартовая тумба. Я не врежусь в нее. Ой, Дедушка, в твоем катере большая дыра! всего лишь царапина. А ведь дедушкин катер уже тонет. Скорее, дедушка Свин, прыгай. Капитан никогда не покидает тонущее судно. Катер дедушки Свина опустился на самое дно реки. Это дедушка-пес. Привет тебе, дедушка Свин. Отличный день для прогулки. Да, и привет тебе. Сегодня я везу свой катер в мастерскую. Его нужно отремонтировать. Ты не мог бы захватить и мой катер в мастерскую, пожалуйста? Ну, конечно. Только где он, твой катер? Я стою прямо на нем. Хо-хо, он утонул. Ну, совсем чуть-чуть. Я удивлен, что твой катер не утонул давным-давно. Что? Мой катер лучше твоего ржавого ведра. Дедушка-пес и дедушка Свин — лучшие друзья. Ловите, капитан. Так точно, шкипер. Грузовик дедушки Пса вытащил катер дедушки Свина из воды. Ух ты! Мы едем в мастерскую. Что такое мастерская? В мастерской Пеппа ремонтируют, например, сломанные катера. Это мастерская дедушки Кролика. Приветствую вас, друзья мои. Приветствую, дедушка Кролик. Кто сделал это с твоим катером, дедушка Свин? Кое-кто налетел на швартовую тумбу.